Мама у меня жила, в Хойтове же выросла, а папа городской, Сыктывкарский, сапожник. Вот, она перешла, пошла из Хойтова же в Сыктывкар, чтобы на работу куда-то устроиться. Но тут попался папка мой навстречу, и он второй еще был женатый, второй раз женился на маме. Они сошлись. 9 лет пожили, и папу арестовали с братом своим Андреем. 5 августа 1937 года мне было 7 лет, брату было 9 лет. Вот. И папу арестовали на долгие годы, говорит, сказала судья, меня мама его вела за руки, и мы пошли судье, говорит, на длительный срок, без права переписки. Потом я уже после, мама уже померла здесь, в Трехозерке. В 1937 году. Вот. И потом мама уже померла, а я пошла искать документы на папу. Оказывается, подняли документы. 5 августа 1937 года его арестовали, а 8 августа, через 3 дня, его расстреляли. И брата вместе при советской власти. Мне очень было горько, конечно. Ну, а как я потом? Я уже замужем. У меня уже 5 сыновей родилось. Семья большая. Вот. И уже дети выросли. А как я им сказки рассказывала, это удивительно. Потому что дети были маленькие, все разбойники, балуются. Ну, как начну сказки рассказать, все вокруг меня садятся. А я цветочки делала, бумажные, их всякие делала. Они сядут ко мне и слушают. А потом уже я все русские сказки им расскажу. Уже больше не помню, какие рассказать. Мама, давай новую сказку, давай новую сказку. Но какую я новую расскажу? Вот взяла и стала придумывать моим детям. Придумаю и рассказываю. Они слушают все новые сказки. А потом другой день говорит, мама, ту сказку Пете расскажи. А я... Цветочки, цветочки.